заболела, что Стивен шо я. Но Стивен хуже. Я трошка легче. Это при том, что у меня якобы иммунитет. Ну, я должен, по идее, быть севший от тех уколов. Ну ничего, я молодец, я справилась. Вот. Что хотела сказать, а что ровно год, как мы приехали из э, Лас-Вегаса, штат Невада, в Джорджию, город Атланта. И что я могу сказать, девочки, я очень довольна жизнью в Атланте. Единственное, что мне нравится, да э, и то, что дороги, вот эти старые, узкие, и вот эти пробки постоянные. В Лас-Вегасе такого не было. В Лас-Вегасе дороги были широкие, Якщо пробка якась була, то це якась, що где-то аварія, возможно. Ну, коротше, не було пробок. А тут часто стоїш в трафі, вот это в пробках стоїш. Вот це не нравится. Ну, не завжди, ну это. І що, коротше? І сьогодні на вечерю поедем їсти бургеры, вам покажу. Стивен каже, що ти хочеш, Не говорю, Стивен, що ти хочеш на вечерю? А він каже. Ну, так, мне все равно. Я так говорю, это куча бургера вот этого In-N-Out. А, и что еще плохо? Что тут нема In-N-Out? Это такая бургерная знаменитая, но ну, она вот на побережье Калифорния, вот это Невадива она была. А тут нема In-N-Out. Там такие бургеры классные. Чем они классные? Что они не жирные. И... Я не знаю, они вкусные, вот они были добрые. Вот так, если лень готовить, классика, так было. Поехали. В так по-моему, 6 долларов один бургер. Вот дело даже не в деньгах, в том, что они вкусные. Ты, Нюсечка, почувствуй, я балякаю, Присёв маленький. Присёв маленький. Ой. Что-то тут такой срач. Тут срач, потому что они... Ой, глянь, такий павук. Бал... Гля. Який. Гля какой, какой. Вон это. Срач на балконе, потому что они чухрают дом, готовят его к ремонту. О, качка, конечно, уже тут. Вони, як наче, я не знаю, як гриби з під землі вилазили. Не було ж качків. Блін, тільки вийшла, появився. Отак у нас осінь прийшла у наш сад. А вже осінь прийшла у наш сад. Да, ровно місяць. Ой, ровно год, як ми сюди приїхали. Ровно год. Тут класно жить. Птички поют, белки бегают. Что хотела сказать, что я камеру включила? А что сказать, что я появилась? Болели. Вообще ничего не хотела, я слежала, а то сивана еще и сопли. У меня хоть соплей не У меня просто горло чуть-чуть болела горло, першила даже и пчихала, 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 но переборола. А все и сопли. Соклі і горло в нього заложене, він ночі просипається, не може дихати. Що Отож, я кажу, руки мить треба. Я завжди мою руки, Завжди. У мене якийсь бздик. Прийшла з вулиці, треба мити руки. Буває по хаті хожу ні з того, ні з цього по мої руки. От не знаю таке мене. Як оце називається оце болезнь? Ото коли да. Руки мої часто. Ой, я пошла такие понедельник на, на, ту тренировку, мне опять стало плохо. Но я поняла, что это потому, что по мне вирус гуляет по организму, и это, организм борется на массив. Это я Габриэль, говорю, да нет, давай где-то полчасика, что там я поджмакала, села опять в глазах чернеть, так сил нема, я кажу, я пойду дома. Все, таким она сейчас спортсмен. Я, блядь, в своем познании настолько преисполнился, что я как будто бы уже сто триллионов миллиардов лет, блядь, проживаю на триллионах и триллионах таких же планет, понимаешь, как это Земля? Мне уже этот мир абсолютно понятен, и я здесь ищу только одного, блядь, покоя, умиротворения и вот этой гармонии, от слияния с бесконечным вечным. Yeah, a uh, Little fries and two fountain drinks. Кетчуп. Кетчуп давай. Чувак с заплатили 40, 42 доллара. Короче, ждем бургеры. И Стивен взял для своей картошки. Так, поехали. Номер один, это Валя. Два Степан. Два для Степана. Картошка. Она пока горячая, она вкусная. Да, я знаю. Oh, fuck. <laughs> Ошиблись, что-то с тебя. Ой, ну густо. Окей. Припутали номерки мирки. У меня дабл. Дабл. Вид Люблю бекон. Я вам говорила, что я должна бекон есть. И сразу цибулька. Вкусно, да? Стивен? Без майонеза, без всяких этих соусов. Просто мясо и булочка. Белая, конечно. Ничего с вами не станется. Ну, трошки харя больше будет, как у меня. И все. А так ничего страшного. Ну, можно кетчуп еще. Суховато. Да. Ну, балакаем про iPhone 17. Посмотрели мою память моего телефона, все забитое. Стивен, how Один терабайт памяти в телефоне и все забыто. Подавилась на Стивена на телефон, а там ну, я кажется, там одна десятая часть. Стивен, мы только мне про Макс, конечно же. Айфон купів Маріна Іванова попадається мені в інстагам. Я колись її дивилася. І перестала. перестала. Тут дивиться Маріну Іванову. Она така удатка красива стала. І оце що скаче ногами і там. Айфон купі, якась песня. Вона мені запала. Оранжевый, да, Стивен? Оранже. Да. Вот а вот этот Стивен у меня какой? 15. 15. У меня сейчас 15, -й, будет 17. Мимонажепада. Комната упав. И с панель поменена. Я сейчас с чехлом. Чехол нужен обязательно. Pure iPhone 17. This camera is Sorak Visum me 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 Megapixels. Uh -huh. This, the bottom one, is Duasa. Okay. On the Pro and uh -huh. the Pro Max, uh -huh. all three cameras, all, all three are Sora Visum. Sorak, sorak visum uh -huh. all, okay. all high resolution. Uh -huh. Okay. Ладно, я носи его на телефончик. Вот так, вот такая любовь. It's my life. строительный магазин Home Depot Пожалуйста, уже все готовится К Хэллоуину По Ландри Не понимаю, кому эти люстры надо Если они их не используют Ну, разве что, наверное, в своих домах Hello. Мы приехали за Кока-Колой специально. Как я, я в, в Украине жила без Кока-Колы? Вишни прям страшные. И сосиски для хот-дога. Потом покажу. Вот здесь. Стива говорит, хорошие сосиски. О, вот эти красивые. Я не знаю. It's Again. these are pork and beef. These are all beef. Ah, давай pork and beef. Okay. Ага. Uh -huh. It's enough? <laughs> yes. I <laughs> ah, ah, это что? It's good? Yeah. Так давай both. Both. oh и <laughs> Okay. Ну no, что, different. Whatever you want, sweetie. Ну по довго банс. Такі. Вам американські торти. Магазинні. страшненькі. Такі ось у кекси. Боже, які вони страшні. Хто його їсть, а? Thank you. The car was bought in А, ah, купили в Калифорнии. И приехали жить в Атланту с Калифорнии.